Огірки вбивці у Європі чи загрожують вони українцям, а також чи загрожує українцям холера? Про це сьогодні відзеркалення. У нас у гостях головний лікар міської СС Ірина зубкова. Вітаю вас і вас тоже вітаю. Отже, зараз уже у Європі схвильовані дуже цією кишковою паличкою, яка просто просувається все дедалі і дедалі. Кількість жертв збільшується, 15 людей вже померли у Німеччині. Тим часом понад 1200 людей хворі на кишкову інфекцію. І, власне, Спочатку називали винними іспанські огірки, які нібито були заражені. Потім вже сказали, що то були не зовсім такі види інфекції. Що та кишкова паличка у тих огірках, і кишкова паличка, яка була е, виявлена у хворих і у жертв, е, дещо відрізняється. Ваші пояснення чи загрожує подібна інфекція українцям і харків'янам? Зокрема, ну гараздка са непідстанція контроль всей продукции, которая поступает в город Харьков через таможню. И с апреля и в мае месяце у нас не было ни одной партии огурцов, которая бы приходила из-за границы. То есть мы в состоянии обеспечить жителей города Харькова своими собственными огурцами, либо огурцами, которые выращены на Украине. И вся продукция, которая выращена на Украине, она как проводится контроль производителям самим и подаются качественные удостоверения на эту продукцию, которая идет в Сеть. Так и выборочно мы проверяем в торговой сети соответствие тех или иной овощной продукции на требованиям нормативных документов. Как происходит эта проверка? Проверка происходит при плановых обследованиях. То есть вышли, допустим, в супермаркет в какой-то, и проводится плановая проверка и проводится соответственно соответствующий лабораторный контроль и овощной продукции, и кулинарной продукции, и мясной продукции. Вот, а сами эти сообщения из Европы о том, что вот такая вот достаточно высокая смертность, 15 человек уже умерли от подобной инфекции, раньше же кишечная инфекция не была столь летальной, или я ошибаюсь? Ну, все зависит от того, в каком состоянии человек обратился за медицинской помощью. Если человек обратился за медицинской помощью, когда у него уже идут процессы декомпенсации организма, его довольно-таки тяжело вывести из этого состояния. А если человек своевременно, то есть начались первые симптомы заболевания, он сразу обращается за медицинской помощью, то тогда медицина, всесильно, ну, не всесильна, а во всяком случае может помочь этому человеку выйти с достоинством из этого состояния. Как может передаваться подобный вирус? Только ли через пищу? Дело в том, что кишечная инфекция передается только пищевым путем, но бывает и контактно-бытовой путь. То есть если вы контактировали с человеком, то есть у вас, допустим, ну, вы с одной, ну, посуда общая у вас была, вы с ним общались, рукопожатия, я знаю, там, какие еще могут быть такие общения, которые могут привести к тому, что инфекция, которая была у человека на руках, она передастся вам, вы не помыли руки, занесли ее в рот, только оральный путь передачи это инфекции кишечной. То есть простейший путь это помыть руки и Помыть она тогда руки, не передаст. помыть овощи перед тем, как И не вы... целоваться. Ну, <laughs> целоваться можно, но только с проверенными людьми. Понятно эти огурцы они могут оказаться и не виноватыми в этой инфекции, хотя и говорят, что обнаружили также кишечные палочки и в помидорах, и в салате, и еще где-то там, но вот почему-то штаммы не совпали, да? Да, и как... поэтому, конечно, нельзя давать заключение. если у больного выявлен один штамм кишечной палочки, а в овощах совершенно другой, то связи никакой делать абсолютно нельзя. Почему всегда, когда проводится эпидрасследование, отбирается продукция, то мы Сравниваем то, что мы выявили в продукции, с тем, что выявили у больного, и только тогда мы можем сказать, что здесь да действительно есть связь. Есть ли совершенно разные штаммы? А кишечных палочек очень большое множество. Это точно так же такая же э, разница, как и, у челов... и среди людей: люди и брюнеты, кучерявые, и с голубыми глазами, и блондины с прямыми волосами. Точно так же и кишечные палочки, их очень большое множество. И именно когда мы проводим если мы проводим то мы обращаем внимание на идентичность той культуры, которую мы выявили в продукции и той, которую выявили от больного. Тогда мы можем говорить, что да, эта продукция повлекла за собой это заболевание. Но это оказалось несколько агрессивной, более агрессивной, чем другие типы. И при этом распространяется на территорию многих других стран. Означает ли это, что заболевшие люди из других стран могут принести эту палочку и в Украину, и вот через немытые руки передать, и у нас тоже высокая заболеваемость начнет появляться? Ну... В связи с тем, что очень большая миграция и границы открыты, то мы не можем себя обезопасить от того, что к нам кто-то приедет из Германии или из какой-то другой страны и может привести эту инфекцию. Но опять-таки повторяю, что если люди будут генически грамотными, если они будут соблюдать личную гигиену и все абсолютно правила, которые предусматривают защитить себя от инфекции. Я уже выступала и говорила о том, что мы должны понимать, что микробы — это это среда нашего обитания, и мы должны найти с ними нормальный способ сосуществования. Да, они есть, но если мы будем соблюдать все правила, то есть личной гигиены, мы будем соблюдать режимы дезинфекции, мы будем с вами соблюдать режимы термической обработки продуктов питания, правил хранения продуктов питания, нам эти инфекции не страшны. Первые симптомы вот это именно кишечной палочки, которая вызывает достаточно такой высокий уровень смертности. Как бы вы их охарактеризовали? Чего любая кишечная инфекция, она начинается с диареи и сорвоты, то есть и повышения температуры. То есть это основные признаки острых кишечных инфекций. А уже эта палочка или другая инфекция вызвала эти симптомы, это уже ставится клинически после лабораторных исследований. Поэтому если у вас появилась рвота, если у вас появился жидкий стул, если у вас повысилась температура, слабость, недомогание, сразу обращайтесь за медицинской помощью своевременно для того, чтобы вам могли поставить правильный диагноз и назначить своевременное лечение. Не привести вас к тому состоянию, из которого вас уже вывести невозможно. Потому что любая диарея и рвота, они приводят к обезвоживанию организма. А у нас с вами организм состоит на 70% из воды. Если ее вывести из организма, эту воду, то организм начинает уже, извините, страдать. Но там еще говорят о почечной недостаточности. Да, почечная недостаточность. Не Почему? Потому что если у нас с вами э, маленький э, состав воды в организме, то падает давление соответственно. Если давление упало, то начинают почки страдать, не происходит фильтрация мочи и так далее и тому подобное. И не, вводят, не выводятся с мочой токсические вещества. Таким образом, наши врачи могут ли, способны ли выявить вот именно этот тип кишечной палочки, назначить правильное лечение? Дело в том, что у нас все абсолютно лаборатории бактериологические в городе Харькове аккредитованы на исследование на кишечную группу. Есть абсолютно все среды необходимые, которые позволяют выявить эту кишечную палочку и поставить соответствующий результат. А лечение? А лечение врачи тоже способны назначить, потому что любая кишечная палочка сразу же, когда выявляется она, ставится на ряд на, э, э, к антибиотикам, ее э, действия антибиотиков на нее и проверяется, какие антибиотики на нее действуют, какие не действуют. Если действуют какие то такие-то антибиотики, они назначаются больному. Если, не дай бог, возникает ситуация, что у этой кишечной палочки достаточно быстро она расходится и тысячи больных. Хватит ли всем мест в больнице? Дело в том, что у нас еще в январе месяце согласован план профилактики острых кишечных инфекций. Разработан этот план и утвержден мэром города Харькова. И этот план предусматривает перепрофилирование ряд лечебных учреждений на случай повышения заболеваемости по острым кишечным. Сейчас у нас у нас работают в режиме инфекционных стационаров только 22 и 8 инфекционная больница на случай повышения инфек... заболеваемости острыми кишечными идет перепрофилирование лечебных учреждений они определены они знают что если поступит такой сигнал о том что они проф... перепрофилируются они начинают работать на прием этих инфекционных больных. С какого срок примерно выздоровления в этом случае? Ну, инфекционное заболевание острые кишечные, как правило, до 14 дней проходит лечение. То есть две недели человек находится на лечении. Во-первых, проводится его симптоматическое лечение, а потом еще провод... несколько дней нужно на то, чтобы человека обследовали и определили, полностью его излечили или нет, не остался ли он носителем этой кишечной палочки, либо дизентерии, либо сальмонеллы. Но вот подобные заболевания чаще всего возникают в период жары. Да. И, как известно, это и всевозможные изделия с кремом, и которые содержат яйца, и очень много таких инфекций именно с летним периодом связано. При этом есть еще такая вспышка, как холера в Мариуполе, там говорят о том, что это как-то нетипично произошло. Обычно в конце курортного сезона это у них происходит, выявляются подобные случаи. А тут уже четыре случая в самом начале сезона. Вот как с этим ну, Почему летний период наиболее благоприятен для развития кишечных инфекций? Любая э, кишечная инфекция, для нее нужны определенные температурные режимы развития. Вот мы, когда определяем, делаем посев того или иного продукта, либо исследуем содержимое там, от человека тампоном, то проходит посев на питательную среду и ставится это в термостат. Термостаты от 37 до 42 градусов. У нас с вами сейчас на улице те же термостатические условия. Поэтому любая бактерия, которая попала на питательную среду, а питательная среда для бактерий, она разнообразна. Это и мясопептонный бульон, там и агары всевозможные. Поэтому, если попала, допустим, бактерия на то же мясо, где прекрасная питательная среда, либо на кремовое изделие, где прекрасная питательная среда, либо на молочно-кислую продукцию, тоже прекрасная питательная среда, и оно при такой температуре находится, то есть это у нас получается естественный термостат, и она прекрасно себе размножается и живет. Что касается, что произошло в Мариуполе, трудно сказать, почему это произошло в начале сезона, но холерный вибрион, это его природа среда обитания, вода. Он ни в воздухе, ни в почве, нигде не находится. Поэтому холерным вибрионом именно вода и э, заражена. И э, все, что находится в воде, у нас же, видите, холерный вибрион не выделяется ни в мясе, ни в молоке, нигде, а выделяется в рыба, в рыбе, потому что она находится в воде, в ракоподобных, которые также находятся в воде, а также в морских водорослях, или в любой растительности, которая тоже находится в воде. И в связи с этим холерный вибрион? Ну, может быть, потому что температура воды в Мариуполе прогрелась довольно-таки до высоких цифр, потому что мы в городе Харькове начинаем исследовать воду в открытых водоемах на, на форму 30, это на холеру, когда температура воды уже достигает плюс 18. То есть при температуре плюс 18 это нормальная благоприятная среда для развития холерного вибриона. И вот у нас 1 июня с сегодняшнего дня все Абсолютно наши зоны рекреации, а также водные объекты у нас несколько контрольных точек: это и река Уды, и река Харьков, и река Лопань. Они все абсолютно обследуются на форму 30. По... Пока холеры...